Сегодня в год Господь Иерусалим. Великий праздник. Праздник, который, конечно же, как я уже говорил, является, наверное, самым христианским праздником. Но его христианство заключается в том, что существует очень важный ну, критерий христианства. Мы с вами живем все в миру. В этом мире, где есть много противоречий где есть много несправедливости, лжи, обмана, как и радости и разного другого такого чего-то важного для людей. Но мы живем в этом мире. И христианский подвиг заключается в том, что мы, живя в этом мире, живем не по законам этого, в духовном смысле. То есть мы как бы являемся здесь рожденными, здесь живущими, здесь возросшими. Но мы, как христиане, призваны быть не от мира сего. Такое, знаете, крылатое есть выражение, говорят, он не от мира сего, указывая на какую-то такую определенную ненормальность. Но в христианском контексте неотмирность христиан заключается не в ненормальности, а в том, что они воспринимают этот мир в ином ключе. Помните, я задавал вам такой вопрос. Как вы думаете, какими глазами, каким взглядом смотрит на нас наш Господь? Это очень важный вопрос, потому что в этом празднике, повторюсь, мы этот взгляд можем уловить. Вот Господь воскрешает своего духа. Лазаря, который был умершим, и, конечно же, эта весть быстро разнеслась, потому что свидетелями этого воскресения человека, который умер, умер как четыре дня и был положен в гроб, была масса народа. и многие в Иерусалиме говорили об этом. И вот Христос, исполняя пророчество древнейшее пророчество, входит, сидя на Осленки в Иерусалим, Иерусалим в его сотнях тысяч жителей и прихожан храма, паломников настолько возбужден, настолько содрогается, потому что все уверены в том, что в Иерусалим входит царь Израиль, царь народа царь, который защитит их от агрессоров, царь, который защитит их от лишений, царь, который даст им радость в жизни. Его встречали масса людей. Они снимали с себя одежды, постилали ему на пути, рвали с пальм ветви и постилали их также в знак того, что входит царь победоносный. То есть он победитель. Христос очень скромно, очень, скажем так, незамысловато смотрел на этих людей, которые ликовали. Представьте себе, если бы такой вот прием был оказан какому-то современному или несовременному политику. Ведь каждый политик, согласитесь, да, он ищет этого. Он желает обладать умами людей, он желает манипулировать, он желает повелевать, он желает давать обещания несбыточные. Политики, если бы они встретили такое ликование и такой прием, были бы самыми счастливыми людьми. Причем они бы все это обернули не только на свою пользу, а они бы это каким-то образом, ну скажем так, вывели в какое-то русло им необходимое. Но нет, Христос не политик. Христос молчаливо наблюдает, как даже дети кричат ему «Осанна, благословен, гряды во имя Господня!» Христос сказал только лишь несколько слов. Он сказал о несчастных и бедных людях, которых он жалел. Он сказал о Иерусалиме. Он знал, что ждет этот город в будущем. Мы знаем, что камни на камне римляне не оставили от Иерусалима. Господь скорбел об этом. Он говорил, сколько раз я хотел, чтобы вот как, как птица собирает под свои крылья э, э, птенцов, так же и вы были собраны под мои руки. Но, к сожалению, и вот здесь вот очень важный момент, люди смотрели на Христа как на царя земного, а не как на царя небесного. И вот здесь есть очень важный снова таки вопрос. А что нам нужно от Христа? Если кто-то задавал себе этот вопрос, я думаю, нужно честно признаться, что, как правило, даже узнав Христа в своей жизни, даже встретив Его, не знаю, через молитву, через общение с другим человеком, через какие-то чудесные события, мы все равно ведь желаем получить от Христа нечто, нечто земное. Ведь те люди, которые его встречали, ничего плохого не желали, действительно. Они хотели, чтобы быть свободными, жить в достатке, в благополучии, наслаждаться этой жизнью, не бояться, не страшиться ничего. Казалось бы, ничего плохого, но вот в том-то и дело, что Христос, будучи царем небесным и будучи победителем греха и смерти, входил именно в таком состоянии в Иерусалим. А его встречали как, как царя земного, вот точно так же и для нас с вами, современных людей, может быть повторение этих событий. Когда мы Христа воспринимаем не как Царя Небесного, а как того, кто может нам помочь, кто может нам нечто дать, кто может нас чем-то обеспечить, кто может нас защитить, кто может нам, знаете, вот что-то подарить. Это ведь правда, мы такие. Ведь. Мы в какой-то степени очень потребительны. Мы ждем, что Христос даст нам нечто то, что нам нужно, безусловно, что нам выгодно, что на что мы справедливо заслуживаем, так нам кажется. Но Христос, повторюсь, не от мира Сего. И христиане, они также не от мира Сего. И это праздник, который предваряет страстную седмицу. Показывает нам, с какими мыслями, с какими ощущениями мы должны взирать на Христа и на Его подвиг. Ведь в чем заключается Его подвиг? Вот вы для себя поймите, любого ученого спросите, любого, любого даже не ученого, любого, ну не знаю, там, простого, простого человека спросите, а вот как надо жить? Ну как? Надо бороться за жизнь. Это правда. Ученые нам говорят, эволюция – это процесс, который заключается в том, что человек приспосабливается и борется за свое существование. И в этом процессе он становится сильнее, его иммунитет развивается, ну и так дальше, и так дальше, и так дальше. Ненаучный взгляд на эту проблему, он схожий. Потому что ведь э, чему мы учимся с вами, друзья мои, в жизни-то? Мы же пытаемся получше устроиться в этой жизни. Мы же пытаемся, знаете, как-то ну, добиться успеха, продвинуться по карьере, устроить свою семью безусловно, конечно, организовать свою семью, там семейную жизнь. И в этом вроде бы ничего такого плохого нет. Но если мы все это делаем, забывая о Царстве Божьем, тогда мы превращаемся просто в таких как бы ну, умных животных, которые однозначно живут для того, чтобы иметь добычу и выживать в этом страшном мире. И вот приходит Христос, представляете, и он говорит, нет, все не так. То есть весь мир, вся история человечества ⁇ это борьба за существование. То есть я должен выжить. Должны выжить мои дети. И я для этого буду землю грести. А тут Христос приходит и идет на страдания за других. Слышите? Христос, который ни в чем не повинен который ничего не сделал плохого, безгрешный, он говорит, да, я буду страдать за тебя. То есть это же совершенно не то. Как? Ты же должен бороться за жизнь, ты же должен, значит, всех расталкивать и пробиваться. А Христос говорит, нет, я буду страдать за тебя. Я даже умру за тебя, только ради того, чтобы ты жил. Вы слышите, какая, какая совсем другая, если хотите, философия. Какая совсем другая точка зрения. И вот Христос приходит в Иерусалим, где Его встречают как царя, который освободит, даст, подарит, благословит, да ну не знаю, что еще сделать а Он на самом деле идет на страдания за всех тех, кто уже скоро будет кричать, разочаровавшись во Христе. Слышите эти слова? Ведь те, кто кричал в Иерусалиме, встречая Господа, ликуя, постилая одежды, срывая ветви, кричали осанно, они через несколько дней будут кричать Пилату «Распни его, Пусть его кровь будет на нас и наших детях. Такое, такое сумасшедшее проклятие на самих себя возводили эти люди. Почему? Разочарование. Друзья, я думаю, что многие наши современники также могут свидетельствовать о том, что они разочарованы во Христе. Я ему поверил, я столько ему молился. Я так просил, и что? Ничего не имею. Более того, может, может быть, все потеряно. Что же это такое? Я, я же ждал, что ты мне дашь, ты меня сохранишь, ты умножишь, ты, ты сделаешь меня достаточным. А ты этого ничего не делаешь. Представляете, вот такое разочарование. Поэтому я повторюсь. Сегодняшний праздник ⁇ это очень христианский праздник. Это праздник, который как бы предлагает нам увидеть себя и свою жизнь через призму взгляда нашего Господа. Я прошу вас, дорогие, вот понять, что мы сможем называться христианами не только формально, а полноценно только тогда, когда мы поймем, кто же для нас Христос и зачем Он нам нужен. Нужен ли Он просто, чтобы комфортно жить и что-то ждать от Него? Либо Он нужен как Царь, который спасает меня от смерти вечной, от греха и рабства дьявола. Вот это такие сегодня вопросы перед нами, серьезные вопросы ставит этот праздник. А то, что мы освещаем сегодня ветви, <coughs> это, конечно, простите, простите, <coughs> благочестивая традиция. Это традиция, которая заключается в чем? В том, что мы, так же, как те люди, которые встречали Христа, встречаем Его и сейчас, но встречаем уже не с теми, как бы, желаниями, не с теми какими-то требованиями, не с теми ожиданиями, которые были у тех людей, а встречаем Его как того, кто за нас будет страдать, кто за нас умрет и кто воскреснет ради того, чтобы и мы воскресли. Вот об этом сегодняшний.